Сейчас мы находимся на Красной Поляне, на вершине 2200. Ну, правда, мы уже едем вниз, но были на 2200. Погода минус 1 градус, свежо, и мы там видели офигенно красивый закат. Так что подписывайтесь на канал и узнаете много чего интересного. Всем пока! Горы. Так что не подписывайтесь на наш канал, не узнаете ничего вообще не интересного. Так что не подписывайтесь на наш канал и не узнаете ничего интересного.